성령으로 함께해 주옵소서. И будь сейчас на этом месте силой Святого Духа. 예수 그리스도의 복음이 깊이 깨달아지는 은혜를 허락해 주옵소서. Дай благодать, чтобы глубоко понять истину о том, что Иисус есть Христос. 너무 감사하여 하나님께 예물 올려드립니다. От большого благодарения мы приносим все приношения. 세계복음화 위에 사용해 주옵소서. Используя их во всемирном проповедовании и благовестии. 예수님 이름으로 기도했습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 디모데후서 3장 10절에서 16절입니다. Мы посмотрим 2 Тимофея, 3 глава, с 10 по 16 стихи. Это Новый Завет, страница... У меня по Библии Новый Завет, страница 258. 디모데후서 3장 10절에서 16절 보겠습니다. Это Новый Завет, 2 Тимофея, 3 глава, с 10 по 16 стихи. 우리 한 목소리로 함께 보겠습니다. 3 глава, с 10 по 16 стих вместе прочитаем. 나의 교훈과 행실과 의향과 믿음과 오래 참음과 사랑과 인내와 박해를 받음과 고난과 또한 안디옥과 이고니온과 루스드라에서 당한 일과 어떠한 박해를 받은 것을 내가 과연 보고 알았거니와 주께서 이 모든 것 가운데서 나를 건지셨느니라. 무릇 그리스도 예수 안에서 경건하게 살고자 하는 자는 박해를 받으리라. 악한 사람들과 속이는 자들은 더욱 악하여져서 속이기도 하고 속기도 하나니 그러나 너는 배우고 확신한 일에 거하라. 너는 내가 누구에게서 배운 것을 알며 또 어려서부터 성경을 알았나니 성경은 등이 너로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있게 하느니라. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하니. 아멘. 여러분들은 다 성경 한 권씩 갖고 계시죠? У каждого из нас есть Библия. 근데 이 성경은 특징이 있어요. Но эта Библия имеет одну особенность. 여러분 성경 읽어보시면 이 성경 속에 즐겁고 행복한 내용들이 많이 나오나요? Когда вы читаете Библию, видите ли вы здесь события, где описывается о счастье, о успехах, о любви? 사람들이 즐기고 누리고 행복하고 축복받고 이런 내용들은 사실은 많이 나오지 않습니다. На самом деле здесь не так много описывается событий, где люди живут в благословении, в довольстве, в успехе. 근데 신기하게도 노예로 끌려가고 전쟁에서 포로되고 말세에는 고통의 때가 온다고도 하시고 이런 내용들 많이 나옵니다. Но знаете, как ни странно, описывается событие, что в последние времена придут большие страдания. 귀신 들린 사람들 많이 나오고요. Что верующие люди были отданы в рабство, попадали в плен. Здесь описывается о людях, одержимых бесом. 눈먼 자, 걷지 못하는 자 많이 나옵니다. Описывается о хромых, о слабых людях, о больных. 마음과 생각이 무너져 버린 사람들 많이 나옵니다. Очень много описывается о людях, у которых разрушена и душа, и жизнь. 그 왜 성경은 뭐 좋은 이야기들로 가득 채울 수도 있잖아요, 사실. На самом деле, Библию можно было бы написать о хороших событиях. 예, 감사합니다. 어떤 사람이 헌신했습니다. 선행을 쌓았습니다. 그래서 서로 사랑했습니다. 서로가 서로를 축복했습니다. 이런 내용들 많이 들어 있으면 좋잖아요. Было бы здорово, если бы, читая Библию, мы видели, события, где люди помогали друг другу, любили друг друга, благословили друг друга. 근데 성경에 그런 내용들 많이 없습니다. Но знаете, в Библии таких рассказов очень мало. 또 예수님이 이 땅에 오신 내용을 다루는데요. И если посмотреть, здесь описывается о том, что придет Иисус на эту землю. 예수님이 사람들과 함께 즐겁게 행복하게 누리고 이런 내용들 많이 안 나와요. Но здесь не описывается событие, где Иисус ходил с людьми и был довольным, счастливым. 마음이 상한 자를 보시면서 눈물 흘리시고. Здесь описывается, как Иисус, видя больных людей, проливал слезы. 연약한 자들을 불쌍히 여기시고. Он жалел больных и слабых. 십자가에 못 박히시기 전에 막 창에 찔리고 채찍에 맞으시고. До того, как его распяли, его побивали плетьми. 십자가에서 피 흘리시고 막 고통스럽게 죽으시고. И после этого был распят на кресте и умер
뭐 이런 내용들로만 мучительной смертью. 이런 내용들만 가득 차 있습니다. Вот об этом описывается в Библии. 구약 성경에는 하나님이 율법을 주셨어요. А в Ветхом Завете Бог дал закон. 근데 뭘 맨날 동물을 잡아가지고 피를 뿌리고 막 각을 뜨고 이런 내용들로 가득 차 있어요. И весь Ветхий Завет описывается о жертвоприношении. То есть животных не просто убивали, их рассекали, вытрясали внутренности и сжигали на жертвеннике. 즉, 이 성경은 인생의 고통이 무엇인지를 보여주고 있다는 겁니다. Библия показывает нам, какие страдания в жизни человека. 왜 우리는 세상의 아름다운 것만 보면서 살려고 하잖아요. Ведь мы хотим видеть, как этот мир прекрасным. 아, 나는 저 사람처럼 성공하고 싶다. Я хочу иметь успех, как этот человек. 아, 저 사람처럼 돈도 많이 벌고 싶다. Хочу зарабатывать, как этот человек. 건강하게 멋있게 오래 살았으면 좋겠다. Было бы здорово, если бы жил в достатке, в довольстве, долго и счастливо. 근데 성경은 우리에게 그러한 부분들 잘 말씀하시지 않는다는 겁니다. Но в Библии не описывается о таких событиях. 오히려 인생의 수많은 고통 가운데 있는 사람들이 이렇게 많구나. 성경을 보면 그게 깨달아져요. Когда мы смотрим Библию, мы понимаем, сколько много людей живут в страданиях. 그런데도 놀랍게도 어떤 사람들은 성경을 보면서요, 성공하는 법을 찾아내요. Но, как это удивительно, есть люди, которые читают Библию и находят в ней путь успеха. 하나님은 분명히 이렇게 말씀하시거든요. 너희가 구원을 얻기 위해서 이 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 나에 대해서 증언하는 것이다. 이렇게 말씀하세요. В Библии говорится, что все Писание богодухновенно, и оно описывается о Иисусе Христе. 그러니까 성경을 주신 궁극적인 이유는 인생의 고통이 무엇인지를 깨닫고 그리스도를 발견하라고 주신 책이라는 겁니다. На самом деле Библия дана человеку для того, чтобы человек узнал причины страдания и решение их Иисусом Христом. 그래서 우리는 이 성경을 바로 알아야 되겠고 또 바로 가르쳐야 되는 것입니다. Нам нужно правильно знать Библию и научить этому других. 그리고 이런 결론을 꼭 내리셔야 돼요. 내 인생에서 내가 유일하게 붙잡을 것은 그리스도 예수 언약밖에 없구나. И нам нужно сделать в своей жизни твердое заключение, что мы должны держаться только за Христом. 한국 이제 예수를 믿는 분들이 가게를 내면 벽에다가 이렇게 붙이는 액자가 보통 벽에다 붙이는 액자가 있어요. Когда, например, верующие люди открывают свой бизнес, магазины или кафешки, есть плакат, который они навешивают над их ларьком. 이 욥기서에 나오는 말씀인데요. Это послание Иова. 네 처음은 미약하였으나 너의 나중은 창대케 되리라 이런 말씀이 있잖아요. Где говорится, что начало твое слабое, а будущее твое сильное. 그러니까 이제 사업을 처음 시작하시면은 처음 시작이니까 막 연약하잖아요. И когда человек начинает бизнес новый, он такой вот шаткий и такой, скажем так, слабый. 근데 나중은 창대케 되리라 이런 말씀인 거예요. Да, но потом этот бизнес будет процветающим и сильным. 그래서 이 성경 구절을 많이 갖다 붙여놔요 사업장에다가. И вот бизнесмены или те, кто открыли бизнес, они везде вот так вот это писание прикрепили на стенах и на зданиях своего бизнеса. 그게 뭐 좋은 거죠. Ну это хорошо. 그런데 그 말을 한 사람이 누군지 아십니까? Но вы знаете, кто это сказал? 네가 시작은 연약하지만 나중은 창대하리라 이 말을 한 사람이 누군지 아세요? Вы знаете, кто это сказал, что начало слабое, а будущее оно будет сильным? 욥이 돈도 잃어버리고 자녀도 잃어버리고 건강도 잃어버리지 않았습니까? Ведь Иов, он потерял и здоровье, и детей, и деньги. 그래서 욥의 아내는 욥을 떠나갔어요. И вот жена даже оставила Иова. 그리고 욥은 길바닥에 나앉아 있었어요. И вот Иов сидел на земле, то есть тело его было покрыто проказой. 그때 욥의 세 친구들이 욥을 찾아옵니다. И вот в то время к Иову пришли 3 друга. 그래서 뭐라 그러냐? И что говорят? 네가 똑바로 살았으면 하나님이 너를 벌 주셨겠냐? Да. И говорят ему, если бы ты был праведник, разве бы Бог тебя наказал? 네가 하나님의 말씀을 잘 지켰으면 하나님이 너를 벌 주겠냐? Если бы ты хорошо следовал Слову Божьему, разве бы Бог тебя вот так наказал?
율법을 잘 지켜 행했으면 하나님이 너를 축복하시지 않았겠냐? Если бы ты следовал закону Божьему, разве не благословил бы тебя Бог? 이렇게 막 욥을 혼내는 거예요. И вот так они пожурили это Иова. 근데 성경에는 뭐라고 되어 있냐면 욥이 하나님을 너무 사랑하고 욥이 하나님의 말씀을 너무 잘 지키는데 사탄이 욥을 시험하게 해달라고 하나님께 부탁을 합니다. Но в Библии что сказано? Что Иов был муж праведный и непорочный в роде своем. Но пришел сатана к Богу и говорит, чтобы Бог ушел от Иова. 그러니까 욥이 뭔가 인생을 잘못 살아서 벌 받은 게 아니라는 거예요. И на самом деле сатана стал действовать в жизни Иова. Иов получил вот такие проблемы не потому, что жил неправильной жизнью. 근데 욥의 친구들은 와가지고 네가 죄를 져서 네가 하나님을 잘 못 믿어서 박살난 거다 이렇게 말하고 있는 겁니다. Но пришли друзья Иова, и они говорят, Бог тебя наказал, потому что ты грешник, живешь неправильной жизнью, не следуешь закону Божьему. 그러면서 하는 이야기가 이제 그런 거예요. 너가 지금부터 죄 짓지 않고 똑바로 살면 지금은 미약하지만 너 다시 창대케 될 거야. И после этого говорят, если ты с этого момента начнешь жить правильной и непорочной жизнью, хоть у тебя начало слабое, но у тебя впереди ждет огромное будущее. 근데 욥기서 50장에 보면 하나님이 이렇게 말씀하세요. Но вы знаете, Иова в 50 главе Бог говорит, 그 세 친구들이 하는 말이 다 틀렸다 이렇게 말씀하세요. говорит, что все эти три друга сказали Иову неправильно. 그러면서 뭘 명령하시냐면 욥과 함께 번제를 드려라 이렇게 말씀하십니다. И потом, что в Библии говорится? Чтобы Иов принес приношение. 번제가 뭘 의미합니까? Вы знаете, что это такое приношение? 예수 그리스도를 의미합니다. Это означает Иисус Христос. 그러니까 우리가 죄 안 짓고 착하게 율법을 잘 지켜 행하고 선행을 쌓고 다 좋은 것이지만 정작 중요한 것은 예수를 붙잡는 거라는 거예요. Конечно, человек должен жить правильной жизнью, не нарушать закон, чтить Бога, но самое главное для верующего – это держаться за Христом. 그러니까 우리가 좋다고 이제 사업장에다 붙여놓는 그 말이 사실은 욥의 세 친구들이 했던 틀린 만족의 하나라는 거예요. И вот этот плакат, который люди пишут на своих начинающих, скажем так, бизнес-кафе, это слова, которые были сказаны тремя друзьями Иова. Это неправильный смысл. 근데 많은 사람들이 말씀을 그런 식으로 붙잡습니다. И многие люди держатся вот так неправильно Слова Божьего. 이 성경을 읽을 때도 전후 사정이 중요하잖아요. Ведь в Библии, когда мы читаем, мы всегда должны взвешивать левую сторону и правую. 그런 거 신경 안 써요. Но на самом деле вообще к этому отношения не имеет, не думает об этом. 처음은 약하지만 나중은 창대케되려 최고 이러면서 갖다 붙여놔요. Когда человек читает Библию, он не хочет признавать плохое, он хочет выбрать только хорошее, что ему выгодно. 그래서 우리는 하나님이 성경 주신 중요한 분명한 이유를 알아야 된다는 Мы 겁니다. должны знать причину, почему Бог дал нам Библию. 그리고 이 성경을 올바로 알고 가르치는 것이 부모의 사명이라는 겁니다. И миссия родителей в том, чтобы мы правильно знали Библию и смогли этому научить наших детей. 여기 주보 메시지 내용을 같이 볼게요. Посмотрите на сегодняшней программке. 1번에 보면 자녀에게 알려줄 것이 나옵니다. Первое написано, что есть то, что должны знать родители. 우리는 반드시 이 세상의 문제가 무엇인지를 알려줘야 합니다. Мы должны обязательно нашим детям передать, что является проблемой этого мира. 저와 여러분들은 영적 존재로서 하나님이 창조하셨어요. А мы есть духовное творение, созданное по образу и подобию Божьему. 그런데 안타깝게도 이 원죄를 범하게 됩니다. Но очень жалко случился первородный грех. 그 결과로 하나님을 잃어버리게 됩니다. И после этого была нарушена связь человека с Богом. 그 결과로 사단에게 사로잡힌 존재가 И 되었다 в 말씀하세요. результате человек стал находиться под властью сатаны. 그래서 이게 사실은 세상의 문제라고 성경 말씀하시죠. И Библия говорит, что это и есть проблема этого мира. 그래서 오직 예수만이 길인데 성경은 그것을 거부한다. 세상은 그것을 거부한다는 겁니다. Есть единственный путь ко встрече с Богом, это Христос, но мир это отрицает. 저도 현장에서 전도해 볼 때마다 늘 느끼는 거지만 참 많이 거부당합니다.
Когда, например, я проповедую на месте действия, я понимаю, вижу, что люди действительно отрицают Бога Христа, не признают. 한 10명에게 다가가서 복음을 전하면은요. 1명, 2명 듣습니다. Если, например, 10 человек проповедовать, из них, может быть, 1 или 2 слушают Слово Божие. 하나님을 잃어버린 채 그 영혼과 마음과 생각이 이 사단에게 완전히 사로잡혔어요. Человек согрешил, и его жизнь полностью находится под влиянием сатаны. 오죽하면 요한복음 8장 44절은 너희가 너희 아비 마귀에게서 났다 이렇게 말씀하실까요? В Библии написано Иоанна 8:44, что ваш отец дьявол. 요한 1서 3장 8절은 너희가 죄를 짓는 자마다 마귀에게 속해 있다 이렇게 1 말씀하세요. Иоанна 3:8 говорится, что сначала дьявол согрешил. 그러니까 이 사단이라고 하는 존재가 우리의 인생을 사로잡은 것입니다. И другими словами, с момента грехопадения человека жизнью людей стал обладать сатана. 에베소서 2장 2절은 공중권세 잡은 자를 따르는 상태가 됐다 이렇게 И 말씀하십니다. Ефесянам 2:3 говорится, что мы находимся под влиянием князя, который господствует в воздухе. 불순종의 아들들 가운데 역사하는 영을 따랐다 이렇게 돼 있어요. И в Библии также сказано, что вы следуете вот этому князю, который является духом противления. 그런데 우리 후대들이 이거 잘 보지 못합니다. Но наши дети это не видят. 공부 열심히 해서 돈 많이 벌고 성공해서 연예인들처럼 탤런트처럼 나 잘 먹고 잘 살고 세상을 누릴 거야. 이것만 본단 말이죠. И дети наши хотят иметь хорошее образование, хорошую профессию, выйти хорошо замуж, быть как один из известных актеров и наслаждаться в этом мире. 그래서 영적 존재인 우리에게 와 있는 영적인 문제들이 있음을 정확히 알려줘야 되는 것입니다. Именно поэтому мы должны, как родители, сказать детям, что мы есть духовное творение, и рассказать об этих духовных проблемах. 그래서 성경에는요 인생에 많은 고통들이 적혀 있는 거예요. Поэтому в Библии описываются события о страданиях народа. 축복의 근원 되시는 하나님을 잃어버렸기 때문에 인생이 무너지고 삶이 무너지고 생각이 무너지고 그 영혼이 사단에게 사로잡힌 상태가 되었음을 성경은 우리에게 보여주시는 겁니다. Библия нам на протяжении всей Библии показывается, что люди, которые есть духовное творение, ушли от Бога, находятся в руках сатаны, поэтому разрушена их жизнь, их мысли, пришли страдания, проблемы. 그래서 인생을 막 즐기고 행복하고 막 누리고 축복받고 이런 내용 많이 안 나와요 성경에. И в Библии не описывается много событий, где люди живут в довольстве, счастье, в благословении. 이 땅의 문제를 우리 자녀들에게 바로 알려주어야 합니다. Мы должны обязательно нашим детям передать вот эту духовную истину, что это есть проблемы этого мира. 또한 보여줄 것이 있다 말씀하세요. Есть то, что мы должны показать нашим детям. 사실 우리도 이 똑같은 세상 가운데 살아가지 않습니까? Мы же живем в этом мире, как и все люди. 우리도 죄와 사망의 법 아래에서 또 사단의 역사 속에서 살아갑니다. И мы тоже живем во грехе, мы тоже живем под действием сатаны. 왜냐니까 요한복음 10장 10절에 보면 이 사단을 두고 도적이라고 표현해 놓으셨거든요. Почему? Потому что Иоанна 10:10 говорится, что сатана, он вор. 이 도적이 오는 것은 모든 것을 빼앗고 죽이고 멸망시키는 것밖에 없다요. И в Библии сказано, что для сего этот сатана пришел как вор, чтобы украсть, убить и погубить. 그러니까 이 성도의 삶이라도 사단은요 속이고 넘어뜨리고자 열심히 노력합니다. Даже если мы верующие люди, сатана все равно атакует нас, чтобы разрушить, украсть, убить и погубить. 그 욥의 돈, 자녀, 건강 빼앗아간 자가 누구예요? Как вы думаете, кто забрал деньги, здоровье детей Иова? 성경은 그게 사단이었다라고 В Библии 말씀하세요. говорится, что это был сатана. 물론 하나님이 허용하셨지만 Конечно, с разрешения Бога. 그러니까 Но 우리에게도 그런 시험과 환란의 문제가 올 수 있다는 к 겁니다. нам тоже могут прийти такие же испытания и проблемы. 그래서 그런지 몰라도 저희 아버지가 돈을 깡그리 잃어버리셨어요. 사업하다가. Поэтому не знаю как, но папа пастыря потерял все деньги, занимаясь бизнесом. 그 아버지 사업 망하는 바람에 제 용돈도 사라졌어요. Когда папа потерял бизнес, то есть пастырь перестал получать деньги. 제가 끌고 다니던 차도 사라졌어요. У пастыря исчезла машина. 제가 대학생 때 인기가 좋았는데 인기도 사라졌어요. И когда пастырь был студентом, он был в уважении, и уважение потерял. 여자친구도 못 사귀어봤어요. И даже не было девушки.
엄청난 시련이 저에게 닥친 겁니다. Пришли вот такие серьезные проблемы. 그 아버님 그렇게 막 다 잃어버리시고 가정은 막 풍비박산 나고 막 이렇게 됐다니까요. То есть после того, как папа Пастрик потерял бизнес, в семью пришли вот такие проблемы, как буря и шторм на море. 우리가 도저히 감당할 수 없는 빚을 지게 되면 집에서 돈 될 만한 것에 이렇게 빨간 딱지 붙이잖아요. Когда, значит, у человека уже нечем платить, к ним приходит государственная налоговая и все отпечатывает. 저희 집에 그런 일이 Вот 벌어졌었다니까요. так было и у пастыря. 어느 날 집에 갔더니 TV에도 붙어 있고 냉장고에도 붙어 있고. Пастырь пришел домой и видит, что на всем стоит арест. 그러니까 그렇게 심각한 문제가 우리 인생에 닥쳐왔었답니다. Вот такие серьезные проблемы пришли в жизнь их семьи. 그런데 참 감사하게도 저희 두 부모님들께서 언약으로 끝까지 견고하게 서 계시는 모습을 저에게 보여주신 Но 거예요. вы знаете, родители оставили мне образ того, что даже в такой ситуации они держались до последнего завета. 위기가 와도 아무 문제 되지 않는다는 것을 저에게 보여주신 거예요. И родители показали мне, что даже какие бы опасности, проблемы ни пришли, они не страшат нас. 주님께서 우리 가정을 지키시고 인도하심이 부모님을 통해서 저에게 보여지더라고요. Потому что я увидел через жизнь родителей того, что Бог живой и ведет нашу семью. 어저께 이제 저희 아버님 생신이라 어저께 시골 갔다 왔거든요. Вчера значит, от папы пастора был день рождения, он поехал туда к ним, в Сеул, в провинцию. 같이 밥 먹고 제가 예배 인도하고 생일 케이크도 자르고 너무 즐겁고 행복한 시간 보내고 왔어요. Это было очень счастливое время. Провели богослужение, разрезали торт. 아무튼 우리 집은 모이면 예배, 모이면 포럼, 모이면 뭐 기도 이거밖에 안 해요. Когда наша семья собирается, ну то есть наш род собирается и сразу богослужение, молитва, форум. 이게 얼마나 제 인생에 큰 힘이 되는지. Насколько это дает мне силу в этой жизни. 그래서 우리 자녀들에게 반드시 보여주셔야 됩니다. Поэтому это мы должны показать нашим детям. То есть мы должны им привить это с детства. 언약 가운데에서 믿음 가운데에서 승리하는 부모의 모습을 꼭 보여주셔야 됩니다. Мы должны показать, что мы есть родители, которые побеждаем через завет Божий, через веру в Иисуса. 그래서 여러분들 이거 반드시 조심하셔야 돼요. 불신앙. Мы обязательно должны избегать неверия. 여러분들이 그냥 지나가면서 던지는 그 말들을 자녀들은요. 그게 자녀의 마음속에 콱 남아요. 내가 그냥 쉽게 던지는 한마디가 자녀에게는 남아요. А вы знаете, когда мы, не задумываясь, говорим нашим детям какие-либо слова, эти слова оседают в сердце детей. 그러니까 막 힘들다 못 살겠다 진짜 기도해도 응답도 없고 막 이런 말들을 그냥 나도 모르게 던진단 말이에요. Мы сами того не замечая говорим: ой, тяжело жить, молишься, ответа нету на молитву. 근데 Это слова неверия. 근데 자녀들이 그것을 보고 듣고 있다는 사실. Но наши дети это слышат и воспринимают. 근데 저희 어머니는요. 항상 뭐라고 말씀하셨냐? 괜찮아 하나님이 함께 하시니까. 늘 이렇게 말씀하세요. Но несмотря в такой кризисной ситуации, мама пастыря, она всегда говорила: переживать не о чем, потому что Бог, Он с нами. 근데 어머니가 하시는 그 말들이 어느 순간 보니까 내 입에서도 나오고 있더라고요. И однажды я увидел, что те слова, которые говорила когда-то в детстве моя мама, теперь говорю и я автоматом. 결국은 내가 보고 듣는 게 나오는 거거든요. Почему? Потому что то, что мы слышим, воспринимаем, и это же обратно выдаем. 막 난리치는 애기가 하나 있다 칩시다. Предположим, что есть ребенок, который дома шалит. 막 욕도 하고 막 주먹질도 하고 이런 애기 있다고 생각해 보세요. Шалит, и этот ребенок очень непослушный, все ломает, всех бьет. 대충 가정의 모양이 상상이 됩니다. Можно предположить, в какой семье растет этот ребенок. 부모에게서 본 거, 부모에게서 들은 거 나오게 되어 있거든요. Почему? Потому что он так себя ведет из-за того, что видел, как ведут его родители. 그러니까 여러분들이 무엇을 알려주고 무엇을 보여주느냐에 따라서 자녀의 인생도 달라질 수 있는 거예요. Значит, то, что мы показываем детям, то, что мы говорим, этим мы уже
предопределяем будущее наших детей. 그 다음에 세 번째로 가르칠 것이 있다 И 말씀하십니다. есть то, чему мы должны научить детей. 성경을 바로 가르쳐야 됩니다. Мы должны правильно научить детей Библии. 오늘 여기 오늘 본문에도 말씀하시지만 이 성경은 잠깐만. В 16 стихе. Все Писание богодухновенно и полезно для научения, для 15절에 또 16절에 для исправления, для наставления в праведности. 능히 너로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 성경 안에 있고 Потому что ты из детства знаешь священные Писания, которые могут умудрить себя во спасении верою в Иисуса Христа. 16절은 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하다 이래 되어 И в 있습니다. 16 стихе написано, что Писание богодухновенно полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности. 즉 성경을 통하여서 그리스도 예수 안에 있는 구원의 비밀을 알려줘야 되는 것이고 Через Библию мы должны рассказать детям о спасении, которое есть во Иисусе Христе. 이 말씀이 우리 후대들에게 깊이 뿌리 내려질 때 거기서부터 온전한 인생으로 세워지게 된다라고 말씀하십니다. И когда вот это Слово Божие, оно осядет глубоко корнем в наших детях, с того времени они будут жить в праведности, в наставлении, обличении. 이게 바로 부모들에게 하나님이 주신 세 가지 사명입니다. Это и есть 3 миссии, которые мы должны передать нашим детям. 여러분들 그 누구보다도 그리스도 예수의 복음을 깊이 아는 한 사람 되시기 바랍니다. И я желаю, чтобы каждый из нас был тем, кто глубоко знает благую весть. 그리고 그 복음을 우리 자녀들에게 알려주고 가르치고 보여주는 한 사람 되시기 И 바랍니다. пусть мы будем тем одним человеком, который покажут детям, расскажут детям и научат детей благой вести. 우리 하나님께서 여러분들의 인생과 가정 가운데 역사하실 줄로 분명히 믿습니다. Я верю, что Бог будет действовать в нашей жизни. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 예수 그리스도의 복음을 붙잡는 한 사람 되게 하옵소서. Благослови, чтобы я был тем одним человеком, который держится завета Иисуса Христа. 우리 자녀들에게 반드시 알려야 할 것, 보여주어야 할 것, 가르쳐야 할 것을 잘 알고 전달하는 부모들이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы были теми родителями, которые смогут показать детям, научить детей и рассказать о жизни Христа. 그래서 가정 가문마다 살아나게 하시고 후대들이 힘을 얻게 하옵소서. Благослови, чтобы ожил наш род, наши семьи. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 가정 가문 후대 살리기를 소원하는 모든 성도님들 머리 над 위에 народом Божьим, который желает спасти наши семьи, наш род, 가문 후대 산업 위에 над нашим бизнесом, местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 말씀 마쳤습니다. 네.